Так, меня зовут Нина. Я хочу объяснить то, что некоторые люди не понимают. Батюшка Ионикий служит Богу людям на износ. Раньше он ходил в затвор и восстанавливался, но последние 15 лет в затвор не уходит. Когда я приехала в обитель, он был богатырь, как Илья Муромец. Батюшка говорит, что чем больше здесь потерпим, тем лучше будет там. Сеющие слезами радости пожнут. Враг очень ополчается на батюшку. У батюшки Ионикия простые послушники подвязаются так, что не всякий монах так подвязается на Афоне. В миру это называют свинством, а в монашестве – подвижничеством. Послушники мало спят, ночные литургии, причастие каждую ночь, спят на полу и редко моются, святые вообще никогда не мылись. Работают на послушание световой день. Надо заботиться не о тленном теле, которое из земли и в землю уйдет, а о нетленной вечной душе. Батюшка говорит, надо душу чистить. Здесь кое-как, лишь бы там было хорошо. Комфорт губителен для души. Дружба с миром – вражда против Бога. Питание в обители трехразовое и хорошее. Я, думаю, не могла себе позволить так питаться. Думаю, что и многие. Некоторые пенсионеры приезжают в обитель, живут на всем готовом и копят пенсии. Кто приезжает помолиться, а кто поживиться. Обитель живет на пожертвования, и это грех – жить за счет обители и копить деньги. Едят, правда, из одной миски. Сначала первой, потом второй, третья. Свиньи едят отбросы и помои, здесь кормят. Хорошо. А кто не может есть из одной миски, у того нераскаянные блудные грехи. Все духовное и все для спасения души. Подвижники на Афоне едят из консервной банки, которую не моют. Прожив некоторое время в обители и исцелившись по батюшкиным святым молитвам, некоторые люди уезжают и начинают поносить батюшку и обитель. Кто говорит, что в обители секта, эти люди далеки от Бога и веры. А ведь батюшка все наши болезни берет на себя. Однажды я пришла к батюшке и говорю, все, больше не могу, устала. А он мне в ответ, а я как устал. Я сказала, простите, батюшка, и ушла. Ведь у него нет выходных, народ идет непрерывно. У него сахарный диабет. Он должен питаться по часам, но батюшка дает всего себя до последнего. Я прошу людей без особой надобности не беспокоить батюшку, а писать записочки, положить в них пожертвования за молитву, и батюшка помолится, и помощь обязательно будет, вы это почувствуете. Задача батюшки – вырвать у врага как можно больше душ и отправить в Царство Небесное самым кратчайшим путем. Царство Небесное нудится, и только нудницы наследуют землю. Канал Спас, если он православный, должен принести извинения за клеветничество на батюшку. Суд, проведенный над батюшкой, закончился так. Священник Ефанов лишен сана и запрещен в служении. Секретарь епархии снят с работы. Епископ Иларион с сердечным приступом попал в больницу. Бог поругаем не бывает. Батюшка под защитой самой Царицы Небесной. Прошу всех православных не забывать архимандрита Ионикия в своих молитвах. Ведь такого батюшки больше нет. Он один на всю вселенную. Простите меня грешную. Аминь.